Сейчас приглашаю на сцену и попрошу поприветствовать Ирину Марго. Пожалуйста, Ирина. Первая песня, которую она исполнит, была также написана для кино, а именно для знаменитого фильма Фрэнсиса Форда Копполы «Крестный отец». Французский вариант этой песни «Парлю плюба», записанной Делидой, мог бы конкурировать с уже известным и записанным ранее вариантом самого первого исполнителя Энди Вильямса «Speak Softly Love». Très bien que nous ne pouvons rien attendre.